Вашу историю, да, расскажите, как вы здесь оказались. Вот, сначала здесь нахожусь, дом так, ломаю все, все. Я вот так вот как один, так основу. А вы один у вас или семья? Как? Вы один жили. А вы где жили? На какой улице? Ну, я, сам, Внук жил сам мной. Он где-то сам снимает? Жены ушли. А как, в ночь, когда было наводнение, было наводнение, когда вы были дома? Нет. Как у вас дом пострадал? Дом, вот так вот. вот, в комнате, через лошадку. А как вы спаслись? Ну как, на, на кровать залил. Стоял на кровати, и потом я вот так вот. А когда вы сюда, сюда попали? В этот. Да, вот. Меня они уже гоняли. То послали в Тиевскую, в дурдом, как будто дурной. Я вот потом ну, вышел, вы пошел врач увидел, говорит, что тебе? Как? Я сам сам главный всего а, района. Сам главный врач? Кремска. Да вы что? А как ваша фамилия, имя а как? А зовут а вас да как? Таила. Ну и, и, что вы? Ну я туда вышел, машина шла, меня забрала. Забрала, приехала. Приехал домой, а там... Лежал уже пять дней.

подстелил, достал, подстелил, всё сделаю. Давай, Приезжает. Поездишь. Давай в Меня отправили в Я думаю, Меня опять должен. Привезли туда, там врач узнал. Да вы, доча, вы чё здесь? сюда. На я сам был врача всего района. Я знам, я. И после, я в вот такое Вышел, она говорит, я тебе все документы сделаю. Я там приезжаю. Я, дам. Я, везай, я, в я вышел в машину. Я говорю, да вы до чего ты чего? Я, я говорю, а ты куда? Домой. Обожди меня. Документы а документы забрали, а Потом потом обсудили, прислали сюда. И оттуда мужчина поехал, и забрал документы всегда. Они говорят, что это семья не гоняет, что они не гоняют. А квартиру вам почему не дают? Ничего нет. А, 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 а что говорят? Ничего не говорят. Вот сижу и сижу. Вы даже не знаете, что будет, Ничего. сколько будет? Деньги Вы... были у меня, да, сто тысяч. Ваши да, личные? Да. Или да. компенсацию уже вам? Вот или это, вам... давали. Ага. А Лежали, приходит эта внучка, дочка, дочка моя, она пришла, ее нашел И через 40 лет. Потом мне говорит: ты надо паспорт. А зачем? А зачем? Надо нам скорее паспорт взяла паспорт, обманула меня. Я говорю, А Оказывается, они мне 100 тысяч сняли и забрали. Я без копейки. Оставлю. Да вы что, а вы их вообще не знаете? Да. Нет, да, да она же моя внучка. Была. Родная? И дочка. Была. А, и дочка вот так обманула? Да. И я теперь без копейки, без ничего нахожусь. А здесь вас не кормят бесплатно? А? Бесплатно здесь не кормят? Да. Плохо? Я не Пшено, да, вот а дом вашу ваш уже снесли? А? Дом снесли да. ваш уже? Да, да, ну не знаю, ну в администрации вы ну, куда-нибудь ходили, вам уже должны выделить квартиру. Да я пойду никуда не пойду. Ведь потом пойду, они, а, выйдет, иди, иди в интернат. Вот так вот. А внучка там, дочка, вот она, сучка, взяла все документы, все на себе. Надо забрать, деньги украли вот это сто тысяч. Надо как-то решать достать. Не в санатории да, uh -huh. не а в адрес. Да. И не говорят, сколько вы здесь будете жить. да? Сколько вы здесь еще будете находиться с вами? Ничего не говорят. А сколько вам лет? Мне 83. 84. Я не знаю. Я уже повеситься хотел. Или взять с полиции облить день. Уже мне надоело. Я всю войну прошел здесь и здесь вот а у вас был большой дом? Месту дом большой был? Четыре комнаты. Жена умерла. Прошу, Жена у меня жила хорошо. Мы жили как, не знаю как. Все было у нас. Жена а у вас одна всего дочка, большая. да? Одна, единственная. У меня ее, ее дети, у меня не мои. А, а, это жены дочь? Да, жены в Бассейн, сына, там там а вот это вот он ну, что забрал деньги, это моя я нашел через 40 лет вы, да вы ее нашли? А? вы ее нашли или она вас нашла? я нашел, поехал и, нашел. и я сто лет бы ее не знал я не знал, что она такая вот она сволочь вот она у вас от первого брака? А -а -а. да, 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 да. да. Но она, сюда к вам кто-нибудь приходит? ну не знаю, дети же нет, нет. Вот это, ребята, вот, друзья встретят, кто 50-го, кто 100-го, да деньги за них не Но я никому, я за свою жизнь одну грамму не выпью. А пенсию, а папа пенсию, вы не получаете пенсию? Да пенсия, как, пенсия, я пенсию получаю, а пенсия, Мне сейчас вот по пенсии, я так говорю, ни копейки, она все деньги забрала. я собирал деньги, 100 тысяч собрал. Она все забрала. Живет она по Новороссийской улице. по Новороссийской Скала со скалой сразу улица. Право. А у нее там наводнения не было, да? Ничего, они на живут высоко? Высоко, их вода не задела. А где Николай? Ну, что делать? Помогите, Если можно, помогите. Нет, я Нельзя. Надо как-то... Где Николай думал? Нельзя, надо ждать. должны помочь. Должны выделить квартиру вам. Квартиру, деньги заберут деньги забрала. А вы об этом кому-нибудь говорили? <свят> Всем говорили, все знают. Ну, не знаю, в полицию обращались. А? В полицию. Я уже из имени писал. И козел. Они... А она, она дочка. Что какая она мне дочка? Я ей 40 лет не знал. Она такая сволочь. Я забрал деньги. Все.